Готовим молоко от кашля. Что для этого беру? Вот столько молока. Ну, это у меня примерно половина стакана. Так, дальше. Дальше беру сливочное масло, примерно вот столько. На кончике, как говорится, ложки. Так, сейчас это все сделаем. Это молоко я должна согреть. Но я его подогрею в микроволновке. Молоко согрелось. Теперь насыпаем немного вот так на кончики ложки пищевой соды и немного меда. Все это перемешиваем. Видите, как от соды сразу молоко вспенилось. И теперь это будем пить медленно, маленькими глоточками. Пить его нужно горячим. Вот так вот. Не болейте.